сценарий. Лечу. Чаю с кофе усили, конечно, покрепче. Покрепче, их благородие. Лечу. Илюшку зови. Илюшка. Да сказано тебе брысь. О, пардон. Да чего ж меня женщины падки. Вы бы, Яков Фомич, запретили бы своей подметальщице ко мне слезами лезть, манишку пачку, знаете, просто... Вот взял в трактир и играть по праздникам лучшего гармониста-любителя Илью Самойлова. Умом не блещет, зато все музыки знает. Помимо, наизусть репертуар госпожи Варе Паниной, госпожи Вяльцевой и кумира столичной дам Юрия Марфесси. Сыграй-ка, братец, нам эдакое... цыганское. О, извольтесь. Боль слышу, хор цыгане снова оживают. Гитары звуки, орган. Ах, я не так страдаю. Налейте мне вина с вином, хочу забыться. Везде мерещится она. А коль усну, то снится. Пойте, цыгане, мне песню любимую. Горе забудется. Поздравляю с приобретением. И бельканд, и душа есть. И характер смирного, не то что уж племянчик, Шурк, дитя. Какой бесу племянник? Тушина, вот как из деревни. Но поскольку силен, пригодится мне может. И горячим цехе коновод. Я его взял, пригрел. Силен, силен. В драках замечен не было. Лейте мне вина, с вином тоска сильнее. Позвольте, что же это получается? Этот здесь год... И тот не чай год. Этот коновод. И тот. Ну чего же вы глупые, батюшка? Ну, прошу без умикошенства. Я дворянин. Да какой же Шурка смутьян, деревенщина. А маскарад? Тьфу! Сам знаешь, что тьфу. Замучил меня нечаянно. Хорошо поешь, Самойлов. Выпей! Это ведь как, Яков Фомич? Я своим пить воспрещаю. Стойте. А что же не он, а она? Учительница. Маскарад ведь, а? Ну, теперь вы, Яков Фомич, забрались. Упечь хотите? А... Данных-то нет. Данные найдутся. Сыграй что-нибудь вербное, братец.